Народ любит короля. Они знают, что я спас город и победил в войне. Победы еще не было. Считать врага воплощением зла соблазнительно. Но и добра, и зла хватает на каждой из враждующих сторон. Я даю им право выбора, жить в моем новом мире или умереть в их старом. Ситуация весьма напряженная. В этот раз болтовню не отделаться. Если дикари прорвутся за стену, они сметут всех на своем пути. Что бы мы сделали с теми, кто тронул наших близких, появись такая возможность? Я хочу знать, на чьей ты стороне. Этой весной. Передай отцу, что я здесь. И что не только Ланнистеры всегда платят по долгам. Игра престолов.